Друзья, всем привет из такого солнечного зимнего леса. Прогулки по нему доставляют огромное удовольствие, но есть один момент, который всегда обязательно присутствует в таких путешествиях. Это холод. И с ним необходимо периодически бороться. Кто-то берет для этой цели термос с чаем, кто-то разводит костер. А какие дрова нужны для того, чтобы его развести? Конечно же, сухие. А каких пород деревьев? А вот сейчас мы об этом и узнаем. Мне крайне симпатична вот эта сухая ветка, потому что это ветвь кедра корейского. Лучший материал вообще для топлива в таежную зимнюю ночь. Обогревает, горит классно, ломается легко. Мне кажется, мы здесь нашли неистощимый материал для растопки. Белая береза – вечный спутник любого таежника. Ну а поскольку мы находимся все-таки на Дальнем Востоке, то, соответственно, в нашем распоряжении, кроме белой березы, есть еще вот такая желтая. Бересты на ней не меньше, и горит она не хуже. Возьмем и эту. Солнце идет к закату, а у нас еще совершенно не готовое место к привалу. Более того, оно еще даже не выбрано. Скорее! О, Женя, привет! Привет! Будешь доширак? Давай к нам. Очень нужны дрова, ждали тебя. Похоже, разведение костра сегодня отменяется. Меня здесь уже давно ждут друзья. Кордон уссурийского заповедника принимает свои теплые объятия, костер горит, чай варится. А мы увидимся с вами уже в следующих выпусках. Так что до встречи!